Всем привет! Всем привет! Вы на канале Лайк Софа. Сегодня у нас будет кулинарный ролик. Мы будем готовить Кексики! кекс. Но не простой кекс, а очень простой. Мы его будем делать в микроволновке. Да. Сейчас вам все покажем. Да. Так, для кекса нам понадобится яйцо, подсолнечное масло. Здесь у нас сахар, чуть-чуть соды и ванилин, молоко. Здесь у нас мука и какао. Теперь начинаем все смешивать. Так, яйцо. Можно мне это? Выливай масло. Опа. Давай, перемешиваем. Давай вместе. Так, дальше добавляем сахар. Да, содой. Сода и с ванилином. Так. Все тщательно перемешиваем. Так, дальше добавляем молоко. Мама, можно мне? Выливаем. Перемешиваем. Вот, давай вместе. Так, это мы перемешали. Теперь надо ложечкой аккуратненько перемешать сухие ингредиенты. Муку и какао. Перемешивай аккуратненько. Аккуратненько. Давай помогу. Сама? Я там перемешаю. Нет, надо сначала в тарелочке, а потом сюда насыпать. Аккуратненько перемешиваем. Хорошо. И будет такой вкусный крем. Вкусный кекс будет. Да, с кремом. Так, А меня перемешали. не покатывает. И высыпаем в тарелочку. Пересыпай. Я ложечкой. Можно без ложечки, можно ставить. Ай. Я все. Высыпай все. И на миксер попала. И теперь все тщательно перемешиваем. А я ложечкой. Можно ложечку? Так, вот такое вот у нас густое тесто. Должно И очень получиться. сладкой. И очень сладкое, очень вкусное. Так, теперь нам надо это тесто перелить в кружечку. Да, Примерно наполовину. тесто получилось. Вот такое у нас тесто получилось. Мы его сравняем, чтобы было красиво. Все. И сейчас ставим его в микроволновку Да. на 3 минуты. Что у нас получится, вам покажем. Да. Вот такая вот красотища у нас получилась. И украшениями. Вот такая красота. Ай, гусь. Горячая. София решила украсить кексик желатинками. Ой. И лимончик. И лимончик. Давай лимончик. Лимончик вот сюда. Да. И все. Вот такая вот красота. Ну что, вот наш кексик готов. Мы потом попробуем, напишем, какой он вкуснющий. А я вот так стану, как принцесса. Да. Готовьте вместе с нами. Да. А на этом всем пока. Да. Подписывайтесь на наш канал. Лайк Софа. Ставьте ваши Плюсики, лайки. лайки. Пишите комментарии. Кому будет интересно, мы в описании напишем рецепт кексика. И будете готовить вместе с нами, наслаждаться этой вкуснотищей. Да. Если вы еще знаете, как печенье шоколадное готовить, обязательно нам напишите. Да, обязательно напишите, мы сделаем. Да. Все, всем пока! Всем пока.